Бензин 2008 год, седан. При проезде по кочкам, лежащим полицейским паянкам, происходит стук. Вначале думал, что это тяги стабилизатора, но потом понял, в чем причина. Показываю, как нашел неисправность. На заглушенной машине включаем зажигание и легкими движениями перед снятием замеряем количество витков. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Чтобы потом не делать развал схождения. Греем до красна, минут 5-7. Когда вот эта вот часть не станет уже красная, предварительно защищаем гранату и датчики жестью, реферным захватом. Переключаем на 19, страгиваем. У меня получилось только это сделать с ямы с помощью достаточно большого усилия. Вот в таком состоянии находится наконечник, разболтанный, вот он точно стучал. А все потому, что почти в 95% случаев здесь вот постоит резинка, вода все затекает, все, смазка превращается в такую вот кашу и начинает болтанка. Разбивает стакан, все внутри все достаточно чистое. Обязательно перед установкой набиваем под резинку дополнительно смазку, чтобы вода не попадала и шаровая продержалась на дольше. Заливаем сюда, заливаем сюда. После установки обязательно промазываем болтовые соединения литьевой смазкой во избежание дополнительной коррозии. Кстати, интересный факт, внутри резьба просто была идеально, снаружи немного поела ржавчина, внутри было идеально. Так, считаем витки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Все не сбилось, здесь затянули. По сути, при наличии инструмента процесс замены рулевого наконечника занял 40 минут. Откручивал гайки с помощью гайковерта, хотя можно было пользоваться крючком, гайковерт объектив условия, и закручивал, потому что невозможно было подлезть. В целом стало отлично, СТР неплохая фирма, едем на тест.